Обильные снегопады, большой запас воды в снежных покровах, да и в целом холодная зима заставляют серьезно опасаться половодья. Здравствуйте, это «Вести интервью», и сегодня мы поговорим, каким прогнозируется паводок в Чувашии и как идет подготовка к приходу большой воды. Об этом расскажет временно исполняющий обязанности председателя Госкомитета по делам гражданской обороны и чрезвычайной ситуации Николай Иванов. Николай Дмитриевич, здравствуйте. Здравствуйте. Последние дни уже ощущается, что солнце светит по-весеннему. Когда все-таки стоит ждать начала паводка и насколько оправдан риск сильного половодья в Чувашии? Резкого потепления прогнозы пока не предсказывают. Снег будет потихонечку таять, в том числе и на солнышке, и будет потихонечку уходить влага в землю. Земля у нас зимой промерзла меньше, чем обычно, сантиметров 60-80, с этим она уже начала оттаивать. Будем надеяться, что большое количество влаги уйдет в землю. Активное таяние снега у нас будет ожидаться где-то после половины апреля, хотя уже идет, по сути, на солнце. Мы наблюдаем, как на глазах уменьшается количество снега. Толщина снега за последнюю неделю уменьшилась сантиметров на 5-6. В текущем году зимой выпало осадков много, 1,5 раза больше, чем обычно, чем норма. И содержание воды, разумеется, в этих осадках больше, чем обычно. Но, тем не менее, будем надеяться, что у нас проблем не будет. Есть опасения, что почти 60 населенных пунктов Чувашии может затопить этой весной. О каких городах и районах идет речь? Как там будут контролировать паводковую ситуацию и не придется ли эвакуировать людей? Эту статистику мы сами как раз и ведем, исходя из последних 10 лет, что у нас случается. Вот, допустим, пример, в 2012-2013 годах у нас объявлялась чрезвычайная ситуация в Алатырском районе, когда реально подтопились некоторые улицы в городе Алатыр, в близлежащих населенных пунктах. Но после этого у нас чрезвычайные ситуации не объявлялись. Вот в 2018 году у нас еще были подтопления частичные в Батыровском районе. Это у нас 7 населенных пунктов попали под подтопление. И в Яльчикском районе 2 населенных пункта попали. У нас до 1500 жилых домов могут попасть при наихудшем варианте, который может случиться, где проживает около 3500 населения. Кроме того, сельхозугодия площадью где-то 85 квадратных километров, 3 участка железной дороги протяженностью около 10 километров, линии газопровода около 11 километров, линии электропередач порядка 10 километров и линии связи около 6 километров. Кроме того, могут 3 объекта экономики попасть в такой район. Это биологически очистительные сооружения Минстроя Чувашии, которые находятся в городе Новочебоксарске, Чебоксарская теплоэлектроцентраль, 2-я, и Янтикское молочное предприятие, это в Янтикском муниципальном районе, который занимается переработкой молочной продукции. Заторов на участках рек не должно быть, по предварительной информации. Никакие взрывные работы на реках у нас не планируются, потому что в этом нет необходимости. Проводится просто распилка льда на некоторых участках на реке Суры и очернение льда. Николай Дмитриевич, отдельная ситуация в Алатыре. Уже упоминали, что за последние десятилетия там дважды из-за затопления вводили режим чрезвычайных ситуаций. В следующем году там планируют начать строить дамбу. А как сейчас город должен подготовиться к паводку? В 2012-2013 годах действительно там объявлялись чрезвычайные ситуации. Разумеется, спасательные службы выполняли свои задачи, в том числе и проходила эвакуация, и снабжение населения водой и продуктами питания. Но будем надеяться, что в текущем году такое не случится, потому что все противопаводковые мероприятия, по сути, уже проведены, в том числе и в органах местного самоуправления проведены все совещания, так называемые, заседания комиссии по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций и обеспечению пожарной безопасности, которые проводятся в каждом муниципалитете, где определяется непосредственно мероприятие, то есть на уровне администрации районов, определяются соответствующие силы и средства, которые будут привлекаться для предупреждения и ликвидации паводков в данном случае. И вся техника уже проверена. Взаимодействие со всеми органами между собой налажено, в том числе и в режиме радио. Организован мониторинг ледовой и паводковой обстановки. Постоянно проводится анализ обстановки по паводку. То есть люди выезжают на место, проводят измерения, анализируют. Впоследствии эти анализы доводят до руководителей, соответствующих для принятия решений. Проводится работа профилактическая с гражданами, допустим,
куда обращаться в случае, если паводок, если случится все-таки по латаре. Есть детальные планы эвакуации населения. Допустим, каждая лодка, какие задачи выполняет, это все расписано, вплоть до того, какой экипаж каждой лодки и сколько человек может эвакуировать, и каких людей надо эвакуировать. Для этих целей были созданы и действуют у нас временные пункты, и они, как правило, в основном создаются на базах общеобразовательных школ. И у нас в настоящее время, с учетом, что около 3500 населения у нас проживает в возможных районах затопления, с запасом подготовлены места на 4500 мест где-то, да, для эвакуации населения, которое может попасть в зону паводка. Это в масштабах Чувашской республики. Как жители, которые попадают в зону потопления, должны подготовиться, каким образом подготовиться? И за что отвечают местные власти? Все жители, которые уже живут в таких районах подтопления, если мы говорим, исходя из того, что десятилетняя вот эта у нас статистика, они все прекрасно знают, но рекомендация первая – следить за информацией в средствах массовой информации. Телевидение, газеты, где будут, по крайней мере, самая свежая информация о состоянии паводка. Дальше. Иметь всегда запас воды, продуктов питания, соответствующей одежды. Особенно касается пожилых и инвалидов, которые проживают отдельно, самостоятельно, то есть без других членов семьи, чтобы все время была связь с родственниками. Ну и просьба, наверное, к родственникам, кто имеет вот таких вот родственников, чтобы все время были на связи, периодически созванивались, узнавали, как положение дел. По поводу муниципалитетов, которые отвечают у нас за содержание гидротехнических сооружений, ну, скажем, в простонародье пруды, обычные искусственные водоемы, озера, пруды, которые у нас имеются в достаточном количестве на территории Чувашской республики. За ними нужен уход. Почему? Потому что те же самые плотины надо постоянно ремонтировать. Ну, по крайней мере, вот по статистике, которая сейчас у нас имеется, у нас проблемных таких гидротехнических сооружений на территории Чувашской республики не имеется. Где есть проблемы, там обводные каналы уже подготовлены еще осенью в многих муниципалитетах. То есть, если, допустим, сточные трубы там где-то сломались или они в аварийном состоянии, сделали специально отводные каналы, чтобы вода в весеннее половодье уже протекала по другим руслам. Муниципальное образование у нас, в первую очередь, конечно, отвечает за оповещение. Дальше, по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций, если таковые будут объявлены. То есть муниципальная комиссия, она должна собираться, принимать решение, объявлять или не объявлять чрезвычайную ситуацию, потому что это юридически значимое действие, что влечет за собой использование резервного фонда на ликвидацию чрезвычайных ситуаций, который сформирован в каждом муниципалитете. Также такой же резервный фонд, он создан на уровне республики. На случай чрезвычайных ситуаций межмуниципального и регионального характера. Муниципалитетам, разумеется, придут на помощь и республиканские спасатели. В Чувашской республике создана Чувашская республиканская поисково-спасательная служба, где как раз у нас сотрудники специально обученные для проведения поисково-спасательных работ. В том числе они у нас будут применяться для ликвидации последствий паводка. Также и для эвакуации граждан, для оказания помощи, в том числе, как я уже говорил, для подвоза воды, продуктов питания, если там часть населения захочет эвакуироваться. Республиканская поисково-спасательная служба, она у нас укомплектована, причем имеет очень такую серьезную технику. Это, для примера, аэросани «Патруль», 1 единица у нас есть, аэролодка «Ижора» 600-я, 3 единицы, которые могут и по воде, и по льду, и по снегу, и по грязи двигаться. Кроме того, у нас имеются еще и надувные лодки с подвесными моторами. Вот, допустим, у нас имеется на вооружении поисково-спасательной службы лодка фрегат, такая 6-местная, и адмирал 9-местная. Они у нас уже погружены на прицепы и могут в любой момент доставлены в любую точку для оказания помощи населению. Сотрудников достаточно? Сотрудников достаточно. Сейчас в настоящее время 34 спасателя у нас обучены для того, чтобы оказывать такую помощь. Это только я говорю про Чувашскую республиканскую поисково-спасательную службу. Кроме этого, у нас есть ГИМС, Главное управление МЧС России по Чувашской республике, где тоже есть спасатели, которые подготовлены для оказания помощи, и они во взаимодействии уже с Чувашской республиканской поисково-спасательной службой и органами местного управления готовы оказать помощь по эвакуации населения, которое, если попадет
в зону подтопления для оказания помощи по подвозу воды, продуктов питания и так далее. Вот в республике создано 5 гидропостов. А за что они отвечают? Созданы они у нас в городах Алатырь, Ядрин, Чебоксары, Порецком и деревне Туфсей в Цивильском районе. Разумеется, они следят в постоянном режиме за уровнем воды. Эта информация анализируется и представляется оперативному дежурному ГКЧС Чувашии, а ГКЧС Чувашию, анализируя, уже докладывает главе Чувашской республики. Если будут какие-либо опасные явления, то есть превышение уже норм, то, разумеется, будут приниматься меры и вводиться соответствующие мероприятия. Это ежечасно контролируется. Хотелось бы уточнить еще такой момент. После пожаров в 2010 году жители республики страдают из-за нехватки воды. Учитывая, что в этом году выпало большое количество снега, это как-то может обеспечить достаточный запас подземных вод? У нас много населения жалуются на то, что в колодцах ушла вода, как говорят. Ну, весной это всегда происходит, февраль-март месяц. Каждый год, по сути, всегда уходит вода из колодцев. Это давным-давно всегда было. Ну, я уже говорил, что за счет того, что нам гидрометцентр предсказывает, что резкого потепления не будет, вода будет потихонечку уходить в землю, разумеется, количество грунтовых вод увеличится, будем надеяться, и за счет этого в колодцах у нас все-таки появится вода. Для жителей сельских населенных пунктов вопрос очень актуальный, потому что для них колодец – это, по сути, и питьевая вода, и домашний скот кормить надо, без воды никак, и поливать огород надо, потому что не всегда у нас дожди есть, бывает и жаркое время летом, поэтому мы думаем, что все-таки поможет то, что у нас снега много, и этот снег, все-таки растаяв, уйдет в землю. Лед на реках тронется со дня на день. Группе риска рыбаки и школьники, которые могут выйти на тонкий лед. Как их предостеречь? Спасатели Чувашской республиканской поисково-спасательной службы у нас постоянно проводят рейды, профилактическую работу с любителями зимней рыбалки. Но у нас есть такие, которые готовы выходить на лед, даже когда очень опасно. Ну, все думают, что меня это не коснется. Вот даже когда я общаюсь с нашими спасателями, они рассказывают вплоть до того, что многие говорят: да ничего, я уже обучен, у меня очень большой опыт, я вот там рыбачу уже 30 лет и не боюсь. И знаю, как там действует. Но тем не менее, на что хотел бы обратить внимание. Все-таки понятно, что спасатели у нас готовы, как я уже говорил. Есть специальное оборудование, есть специальные лодки, аэролодки, которые могут добраться в любую точку для оказания помощи попавшим в беду. То есть, допустим, кто-то провалился под лед. Ведь вода-то холодная. Опасно не то, что там кто-то может попасть под лед, то, что вода холодная, и человек, просто находясь в воде, получит переохлаждение. Это уже опасно для жизни. Спасатели проводят профилактическую работу. Вот, допустим, те же самые рыбаками у нас всю зиму проводили работу, раздавали листочки, рассказывали, как действовать в случае, если провалится под лед, или в какое время уже опасно выходить на лед. Разумеется, такая работа проводится ежедневно. Кроме того, у нас сейчас вот наши сотрудники ходят в школы общеобразовательные и на уроках проводят непосредственно разъяснительную профилактическую работу, в том числе и по выходу на лед. Прежде всего, надо соблюдать элементарные правила безопасности на льду, зная, что все-таки уже плюсовая температура, на лед уже не ходить. Следить за своими детьми.